С позиции того, чтобы команды начали неудачный сезон, прокомментируйте, пожалуйста. Николай... Мы с Николаем и еще с некоторыми командами плохо очень начали. Это было очень серьезное для нас игра, важное очень. я ну, думаю, что команда отработала очень хорошо. Старались все. Вот, хорошо, что выиграли. А, когда после первой половины целый ряд ваших игроков набрали, сидели на полах, не было какой-то беспокойности, что вы начать стоять было конечно, нормально для защищались бы с особо. Но все получилось хорошо. Спасибо. первое. В прошлом году у нас тоже не был полностью заполнен зимит легионерами, но были такие высококлассные и дорогие игроки, как Шон Кинг, Вилли в этом году, Вилли Шон Кинг в этом году таких уровней игроков нету. Это финансовые условия чуть-чуть хуже, если вот здесь я не все Ну, и с этим тоже. Ну, есть. Поэтому, ну поэтому было решено вот в таком составе. Начать. А там мы, естественно, посмотрели, если бы я вам второй честно после позавчерашнего и после поражения еще касса, все возможно, это были очень серьезные разговоры и могли быть очень серьезные изменения. Стали. Такая жесткая фета, такая песня в первой половине, это была заготовка домашняя на игру с Нет, это была самоотдача. хорошая дело в том, что я, как бы, я -то знаю всех этих игроков, и я знаю, как они могут играть в защите, и было немножко непонятно, почему. Может быть, как-то мы там предсезонки неправильно вывели на пик формы, что не играли так в предыдущие игры, были экспрессы, а потом были провалы. А сегодня, я так думаю, что благодаря, вот в первую очередь, самоотдаче и желанию, которое было сегодня гораздо больше, чем предыдущий выбор, нам ну, удалось держать Николая. Ну, планы по заполнению ну, воды на Ленина пока что это не рассмотрено. Вы знаете, по ходу сезона всегда какие-то есть планы, и всегда, если тем более, если команда играет на всегда нужно что-то вот Сейчас говорить пока рано, наверное, будем смотреть, если будут действительно какие-то очень большие проблемы. Конечно, сначала попытаемся исправить эти проблемы собственными силами, а не резать сразу по-жилому. То есть, вот еще раз повторюсь, то есть было немножко непонятно, почему мы не играли до, до этого так когда люди могут. Спасибо. Спасибо. Было Так, вот здесь красный, да? А Алексей, перед этой игрой собрался целый ряд факторов. Николай очень неудачно начал сезон. То есть игра была против довольно-таки принципиального соперника. Что не получилось? Что не получилось в этой игре? Да, что не получилось в этой игре. Почему? слишком медленно начали, а когда начали играть, как мы можем играть, уже было поздно. Немного. Потому что как вторую половину мы их как обыграли. Но 20 очков это как много очков, чтобы играть, когда так начинаем. Как лично на тебя проходит процесс адаптации в Ну, сейчас я уже много чего выучил, знаю, что каждый игрок может, они ко мне привыкают. И Думаю, что скоро мы уже будем друг друга знать намного Спасибо. Спасибо. А, Алис, у меня вопрос, может быть, немножко начнем не с этой игры, а вполне конкретный. Вот причина, почему была провалена комплектация команды летняя. Каким образом? Ну, вопросом К пятому туру команды не было определенности с центровыми. Не все игроки вошли в команду. Вы, то ли, вы полностью удовлетворены той комплектацией, которые вы провели в межсезонье? Нет. Блин, просто с пятым получилось так, что никто не хотел. Кандидатов было много, но никто не приехал. Только что один, который должен был приехать, подписал в Японию. один выбрал Польшу. Да. Ну, вот такая ситуация качество, если смотреть. И остальные были слишком дорогие для нашей команды игроки. Так что варианты были, но... То есть у вас подписал только проблема с пятым номером? Да, с пятым номером подписывал. И тогда второй вопрос. Неужели вас все устраивало в этой команде? Почему не следовали тайм -аут? в середине, в конце первой, в, конце, в, этой, в тени, во второй? Вас устраивала игра команды только, кто то Не устраивала мне меня игра команды. Но видите, здесь если мы мажем штрафные всем если мы мажем свободные треники, которые уже я считаю издание, это не спасет поймал. Может там поменять тактику, потом на половину игры там уже помен, начали быстрее играть, агрессивнее, чем первый, немножко поменял. Потом уже минус 20, минус 25, тоже не, это уже не дает, там, дай не дает. Мы но тем не менее выглядит тайм-аут три минуты до конца, когда счет был минус 18, и в принципе он никак не мог повлиять на исход. Что вдохновение немножко игроки, что уже психологически им тоже трудно играть. Я понимаю, такой счет. Мы все мажем, они сложно ничего забивают, но даже тоже, тоже психологически трудно играть. Mm, Какие-то выводы по некоторым игрокам последуют в ближайшее время. Будем решать. Будем решать. Думаю, ответственность тоже на меня за игру, потому что я думаю, недостаточно, может быть, получилось, что настроил команду на игру, потому что мы очень плохо начали. Не, не знаю почему, после игры я говорил, это, э, не думал, что на вас все время надо кричать, что вы играли. Что все-таки вы профессионалы должны понять, что вы должны с ними первые минуты играть. И сейчас наоборот получилось. Мы играли с другими командами 20 минут первых хорошо, сегодня мы играли 20 минут первых плохо, потом мы начали играть. И тогда уже поздно. Мы с подхватились, но поняли, что надо играть и бороться с темацией. С такой игрой ехать э, на Западную Украину, это довольно-таки отвлеченно будет смотреться команда. Что будет предприниматься перед выездом в и Ивана Франковского? Мы будем готовиться к этому играм. понимаешь, что трудно команде, ну, пока по карте такой психологической, я считаю, яме. Но надо все вместе, я и команде говорю, убираться за этой ямой играть так мы можем играть. Так что сегодня Одесса хорошо очень сыграл. Я считаю, хорошо все попали. И сложные, и несложные очки наши тоже, наши, на все команды, в том числе и меня тоже. Сегодня было видно несколько раз, когда Сирсин, что делал мяч, он заказывал комбинации, не все игроки понимали, что делать, и он менял ее по ходу. Это недопонимание между игроками это чем да? Может быть, может быть, еще не посылался думаю, Алексей, дальше он написал, сказал, может что-то не понимает. Может быстрее решение принимать, что может еще он был немножко подписан в создании действия, но это еще впереди. Но трудно было ровно выпускать такого среднего, где все подвижные, в принципе, он трудно на то, что это работает. Спасибо сейчас команда, команды разница, сезон длинный, но после, после такой разницы тяжеловато возвращаться, и по игре команды не видно, что она будет претендовать на плей Что лично вы будете предпринимать, чтобы изменить ситуацию? Ну, я, что мы будем предпринимать? Мы будем играть в каждой игре, и сражаться за, за победу в каждой игре. Сейчас выезд, трудный, я знаю, очень трудный выезд. И его хорошо играет, и камеру. как я думаю, будем с ним бороться, будем готовиться. Я думаю, э, я думаю что Игроки тоже. Я знаю, что мы должны сделать, чтобы выиграть, хотя бы из за этого трудного тоже привести на